Всем привет, с вами Макс Чех и сегодня у нас рубрика Let's Cooking. Сегодня расскажу, как удовлетворить желудок около 12 часов ночи. Итак, ну что ж, приступим к этому. Для того, чтобы приготовить нам холостяцкий бутерброд понадобится кетчуп, помидор, огурцы, колбаса, пару кусочков хлеба и горчица. Давайте попробуем наш бутерброд. Ну что, друзья, наш холостяцкий бутерброд оказался очень вкусным, но не стоит перебарщивать горчицы так, как это сделали. Временем наш выпуск подошел к концу. Друзья, не забудьте ставить лайки и подписываться на наш канал. Увидимся!